День для прогулки выдался пригожий. Судьба уже в дорогу нас зовет. Поистине день солнечный, хороший. Какая встреча неожиданная ждет. Собрали нужное, что надо нам в дорогу. Поесть, попить, видеокамеру с собой, резиновые сапоги и, взяв треногу, пошли гулять с апрельской весной. Лес Первомайский мы пересекаем, щебечат птицы в городском лесу. Болото старое, весеннее вздыхает, проснулось рано, непонятно почему. Железная дорога с насыпью гранитной, ее мы переходим быстро, как всегда. Электропоезда гудок протяжный, длинный, сигнал свой примитивный подает слегка. Бабушкино поселок нас опять встречает. Живет крестьянская, пока душа. Собаки в частных огородах уже лают, бессменные своих хозяев сторожа. А за околицей там полное раздолье. Уже без снега оголились все поля. Предстала нам картина божьего приволья. Весенняя картина свежестью маня. Знакомые дубы, овраги, все нам мило. Скворец на старом дубе песенку поет. Сквозь ветви дуба солнце осветило. С нами весна, вместе апрельская идет. По тропке дальше мы по косогорам. Мы к озеру бездонному пришли. Там чайка белая в водных просторах. Ее своим приходом испугали мы. Она взлетела и над нами покружила. Кружила несколько минут она паря, а солнце яркое так в камеру светило, что чуть не ослепило мне глаза. Спустился к озеру, и вдруг что-то мелькнуло. В воде у берега барахтался ротан. Добыча чайки оказалась, может, крупной, или наш приход нарушил ее план. У ротана во все сердечко трепетало, хотя на вид зубастый грозный был. Жена меня на видео снимала, но ротана, конечно, отпустить решил. Наш путь лежал к дубовой после рощи, памятный крест и фото пацана, ограда небольшая памятью обросшей. Мы и не знаем, что случилось с ним тогда. И, постояв немного, поразмыслив, мы помянули, хоть не зная пацана, а в небе коршун он парил с размахом крыльев, потом исчез куда-то в облака. В дубовой роще, в заболотистой лощине, там чайка крупная опять попалась нам, потом круги вдруг перед нами в водной тине, болотная ондатра поплыла к кустам. Ее немного мы в воде запечатлили, а вечер надвигается почти уже. И к озеру мы круглому скорей-то поспешили. Смеркаться начало значительно везде. Небо лазурное под вечер стало чище. На круглом озере буквально штиль стоит. И только лишь в протоке, где стремление шибче, тут по камням вода по-прежнему журчит. На берег, на другой, по этой переправе, по-быстрому, как мог, я перешел. Мне шанс который раз для съемок выпадает. Для съемок здесь свою отдушину нашел. Среди ветвей дубовых солнце сквозь светило, облет последний местных чаек над водой. Луна на небе силуэт свой проявила. Мы во свояси потащились домой. Какая благодать, весенняя прогулка, какая прелесть наслаждаться этим всем. К ночлегу дикая вдруг прилетела утка. Такая красота, необъяснимая ничем. Легонько вербный куст колышет на ветру, благодарит весну отрадно ранним цветом. Вечерний час, когда в такую тишину рождается и пробуждается все к лету.
Прогулка наша двигалась уже к финалу. Лес Первомайский нас под вечерок встречал. Я всем-всем-всем здоровья пожелаю. Спасибо всем, кто нас активно поддержал.